тебя есть детская мечта? Есть. Какая? О корабле. Ну да, ты куда? О каком корабле, малыш? О настоящем. Ты хочешь его построить или на нем просто плыть? И поплыть. И поплыть? Путешествие. Путешествие на корабле? Да. А кого ты с собой возьмешь, расскажешь? Вас. Кого нас? Тебя, папу, и маму, и бабку, и Аишу, и Уголька. И Уголька? Да. А деду Васю возьму? Да. И Серафима. И Бабуаю. Бабуали. Всех возьму. Всех возьмем? Да. Ну ладно, будем строить корабль тогда, да? Да. Папа будет варить, а я. Что папа будет варить? Папа будет основания, Угу. напиливать дрова и делать из них корабль. Из дров? Да. Давай, снимай.